Всем привет, это самокат МД. Очередной обзор электровелосипеда от нас. Меня зовут Влад, кто не знает. В этом году у нас появилось очень интересное мотор-колесо. Напряжение номинальное 48 вольт, мощность 600 ватт, редукторник, но с очень интересными характеристиками. Сейчас я вам вкратце покажу, что где, что мы установили, где стоит аккумулятор, на какой оси стоит мотор плюс органы управления. А потом дальше увидите маленький тест-драйв по нашему славному городу Кишиневу. Ну и, как обычно, подъем на самый крутой спуск в городе. Простите, подъем в городе — это улица Водоловодская. Вот данный велосипед. В сумочке, что на багажнике, находится аккумуляторная батарея 48 вольт емкостью 20 ампер-часов. На сумочку мы установили контроллер для лучшего охлаждения. И вот сам моторчик 48 вольт, 600 ватт. Вот такие вот органы управления. Ручка газа с кнопочкой. С кнопкой круиз-контроля. Ручка газа с кнопкой круиз-контроля. И маленький трехпозиционный переключатель. У вас есть возможность выбрать 3 виртуальные скорости, на какой передвигаться. Забегая чуть вперед, скажу, что я со своим весом 95 килограмм по прямой разогнался на данном велосипеде до скорости 52 км в час. Это, честно говоря, впечатляет.